Вот этот провод, вот я его где желтенькое закрепил, а вот, ну там вот, короче, а до этого он прям шел, получается, вот здесь вот прям четко в натяг вот сюда, то есть прям вот по корпусу прям натяг. И когда вот, ну, барабан, он как бы стучал об этот корпус, вот так вот, ну, за ним сейчас. Он шел за ним, как бы его не видно было так особо. Ну, в общем, палец туда подсовывал, все нормально было. Вот сейчас смотрим, что происходит. Вот, машинка колбасится. Ничего не стучит. Вот он, провод тоже колбасится. Ну и на этом все, как бы вот здесь вот колбасится чуть-чуть там, да и все. Ни об чего не стучит больше. Вот что посмотрим. Сам барабан там еще колбасился, интересно. Раньше. Может быть, он и сейчас так же колбасится, но звука такого уже нету. Ну, это капец, конечно, да. Я сначала подумал, амортизаторы, там два снизу амортизатора такие стоят. Я думал, может, один из них там что-то где-то кряхтит. Но оказалось, это провод. Ну вот, сейчас ничего не стучало. Сейчас он колбасится, ну так, мало, он быстро крутится сейчас. И он так особо это, у него амплитуда небольшая. Странно. Короче, здесь есть уплотнитель. Здесь есть, здесь нету.